Середу 10 липня по закінченню роботи чергової 36-ї сесії Жовтоводської міської ради депутати традиційно звернулися із запитаннями, що надійшли від виборців. Депутатам городського совета, городу жовтої години, бивших роботників УАО «Южний радіозавод» Радіославодства. Уважаємо депутати городського в повернітеся своїми безбирателями і допомітьте нам на своєму рівні доступні до ліквідаторів УАО ЮС. чтобы не выплатили нам задолженность по зарплате, которая составляет около 50%, а это порядка полутора миллионов гривен. Вот уже который год, как нас уволили с завода, а в советские времена мы строили этот завод гигант. Долгие годы работали, получали за свой труд зарплату. Сегодня мы остались без трудоустройства, без малейших средств существования на жизнь. Оборудование, когда тогда было в рабочем состоянии, продано. Также продаются корпуса под разборку а с бывшими работниками завода до этих пор не рассчитались. К вашему сведению, до этого времени не погашена задолженность перед пенсионным фондом, в результате чего работникам не засчитано определенное количество трудового стажа, а это, соответственно, влияет на размер пенсии. Бывшие работники неоднократно проводили акции перед прокуратурой с требованием принять меры в соответствии с действующим законодательством, но вопрос положительно не решен. На основании вышеизложенного просим вас, народные избранники, услышать нас, простых тружеников, помочь защитить наши права в решении этого вопроса. С уважением, бывшие работники ООО «Южный радиозавод». И при этом обращении есть подписи, показываю на экран. Поэтому, уважаемый Анатолий Владимирович, я думаю, что нам надо как-то повернуться к решению этого вопроса и, ну, по крайней мере, объяснить, какая сейчас ситуация на Южном радиозаводе. Что это за разборки корпусов и все остальное. Спасибо. Ну, вы еще пару митингов проведете, и весь завод разберут. Я не хочу дальше это комментировать. Потому что, э, минуточку. Значит, э, вот эти митинги, которые вы проводили в свое время возле прокуратуры, имели э, какое последствие? Прокуратура возбуждала уголовное дело. Возбуждая уголовное дело, останавливается вся работа по продаже оборудования, по выплате зарплаты все. Сейчас еще одно проведете, опять остановится. Значит, за этот год сколько выплачено зарплаты? Я не хочу сказать, что все хорошо, но процесс идет как-то влиять городской совет на процедуру не может, потому что есть законодательство. Вот. И согласно законодательству идет ликвидационная процедура. В целом задолженность по зарплате почти 4 миллионов снижена на сегодняшний день, это миллион 196 тысяч. Вот. До конца месяца еще пройдут проплаты, вот. и на 1 августа ожидается где-то миллион 100 задолженности по заработной плате. То есть процесс снижения задолженности, он идет. Конечно, не такими темпами, как хотелось бы. И, конечно же, в городской власти была позиция все-таки создания рабочих мест, а не под разборку. Но есть такие корпуса, которые уже аварийные. Вот. И под создание рабочих мест они уже просто не подходят, потому что там провалилась крыша, которая 25 лет протекала и так далее. Я, я имею в виду столовую, сейчас идет разборка столовой, столовая да. вот, По-другому я вам ответить не могу. Решения... Ну, ситуация такая. А ситуация на контроле в областной администрации регулярно туда вызывается ликвидатор. Вот Легу... регулярно ездит туда Труш Людмила Филипповна. Пару раз меня вызывали. Вот. Хотя это процесс, который осуществляется от имени государства по закону? по закону, да, государственным ликвидатором. Ну вот мы как можем влиять. У нас регулярно проходит заседания комиссии, координационной комиссии исполнительных органов, э -э, городских исполнительных органов. Последнее заседание состоялось в понедельник, э -э, на котором присутствовал новый прокурор, э -э, представитель прокуратуры, налоговой и рассматривался вопрос за о отношении задолженности по зарплате, в том числе и на Да, я все хочу представить нового прокурора, а он почему-то не является. Ну, работы у него много. С Хавребов Алан Александрович. Ну, когда появится, все-таки на каком-то форуме я его представлю горожанам. Еще у меня такого плана вопрос. Я в марте месяца задавала вопрос о несанкционированной торговле на улицах нашего города, в частности по улице 50 лет ЛТСМ. В апреле я получила ответ, что с работниками прокуратуры проведена проверка и они не торгуют. Уверяю вас лица э, цыганской национальности продолжают торговать на улице 50 лет в ЛКСМ. Но я думаю, что мы ну, не село, понимаете? Я не веду речь, Анатолий Владимирович, о а тех, которые продают собранные свои там абрикоски, вишенки и все остальное. А тем, кто не платя нигде ничего, мигрирует по улицам нашего города и осуществляет торговлю. Спасибо. На сегодняшний день подписано разгоряжение лицо головы. Э, с приводом ликвидации стихийной торговли в Яком створена рабочая группа за участием представителей правоохранительных органов, представителей э, законодательства. И в этом направлении работа будет тревать и продолжаться. Ну, есть промышленные товары, которые выходят Давайте надо, давайте еще раз совещание проведем. В принципе, мы можем как бы, очень серьезно повлиять на работу милиции. Правда, депутаты, когда заслушиваем отчет начальника милиции, вообще ничего не хотят и задавать вопросы. И да. это. Но, в принципе, вот это тогда и надо с ним это решать. И пригрозить, у нас с вами есть право такое, выразить ему э, недоверие. И тогда очень плохо будет э, для него. Ну мы попробуем это дело наладить. Спасибо. Ко мне обратились примерно 150 человек избирателей участка номер 4, моего участка, которые проживают улица Первомайская, 36, 34, Хмельницкого, 21 и 23. Они обращаются с просьбой не допустить создания супермаркета в бывшем кинотеатре «Мир» просить учесть их мнение, что это площадь, что эта площадь предназначена в общем Хорошо. для... Есть такие бредовые идеи, да. и ну, нам и придется с вами еще поработать в этом направлении. Это дело это в вопрос? том, что это дело частное. Да? Без проц... нас с вами, да, вы, нас вы, с вами никто этот вопрос не решит. Согласно закону, разрешение на перепрофилирование, на перепрофилирование, на строительство, даем мы с вами на сессию. Так что можете свой народ успокоить, что мы, депутаты, выражаем мнение и пожелания жителей города, не позволим баловаться у нас в городе. Второй вопрос. Значит, я обращалась по поводу того, что запрещается торговля, вот, не санкционировая, напротив маяка. Я согласна с этими принципе Мне дали ответ о том, что в районе кинотеатра «Мир» будет установлен какой-то там киоск для вот таких, торговли э, для такой. Но вот э, когда это начнется? Да это? вы сами утверждали, сегодня. Там не было именно этого адреса. А, на, а, на, предыдущей, на предыдущей сессии. На работу, вот там вот, где раньше был рыночек, помните? Да, да, вот да, вот да, там да. можно будет поставить Но нормальные киоски, не вот эти вот развалюшки. Да, да, Мы да, с вами да. это утвердили. Вот так он будет ну решаться. Я, значит, вот так он будет решаться этот вопрос, да. Думаете, на колени. Я не знаю, наверное, не только я, может быть, многие, но э, как-то в этом, э, вот недавно, недавно буквально, как мне кажется, может быть, это, он перемещается, в общем ночью, и не совсем, может быть, ночью, вечером какой-то есть ну, не совсем корректный, а может быть даже не совсем вменяемый человек, который гоняет на иномарке без глушителей по городу, очень просьба милиции, ну, через вас, естественно, остановить его и сделать так, чтобы ему не хотелось больше этим делом заниматься. Спасибо большое. Я надеюсь, что... Кто там гоняет, вы знаете? Нет, может кто-то из вас знает? Я... Слышно, да? Не, не знаете? Не знаю, что? не знаю. Дом уже до ночи и пролетел, и все. После 11 ночи. Но он догоняется, знаете, как кончают такие люди. Анатолий Владимирович, я как-то месяца два назад обращался, даже мы с вами разговаривали с просьбой о том, что в районе Кулининского магазина там есть остановка автобусная, и люди просили ее отремонтировать. Необходимо, когда я просил вас, я обращался к Анатолию Ивановичу Шевякову, но возле не там. Люди опять, вот у меня был прием, люди обратились, ничего там, говорят, не сделано. Старушка пишет, тут Марьяновского автобуса, говорят, не, не, присесть, не укрыться от дождя, ничего не трогать. Я прошу вас дать необходимое поручение для того, чтобы восстановить ее остановку и привести ее в соответствие. Это раз. Второе. Значит, тоже у меня на руках есть, ну, я думаю, вы уже в начале... Ну, года. давай, походу. Значит, Павел, что там такое? Вы обращались, да? Я разговаривал с Ишевиком, и Павел Владимирович тоже был в этой ситуации. Короче говоря, Олег Федорович, давайте запишем, просмотр. Это не такая работа, вот, там, это, эту остановку сделать. второй вопрос, Андрей Владимирович. Значит, это касательно, там улица Партизанская, ну, по ну, я думаю, там протокольно будет рассматривать, именно на своей комиссии рассмотрим, что можно сделать. Потому что есть звернение улица вся подписалась, вот у меня на, на руках. Я думаю, надо будет какие-то меры вносить. Хотя там, может быть, надо будет рассмотреть, может быть, сделать проект на капитальный ремонт, потому что ямочный ремонт, это практически сплошной. нас когда-то с вами, помните, мы советовались и хотели сделать проект на капитальный ремонт этой части улицы Партизанской. Это было бы, может быть, более эффективно. Было... Ну, а так, конечно, какие-то Это же мы с вами сделали то, что у Чапаева. Да, сразу же скатилось и поддержалось. Нет, у нас с вами такой разговор был, выходим, не Это Ну, второе, там, я думаю, комиссия на рассмотр. Следующий вопрос. Я обращался как-то, я получил, правда, ответ от Олега Федоровича, подписано, касаемо улицы, там, где спецстрой бараки были, Лабинский. Я тогда просил не потому, что там вывезти мусор, хотя бы перекопать, чтобы не заезжали, не высыпали туда мусор. Перекопать, Олег Федорович, вы написали, что депутат должен организовать, перекопать и так далее и подобное. Я думаю, это не совсем корректно. С людьми я разговаривал, там уже, говорят, мы готовы субботник организовать, и мы будем сделать. Но для того, чтобы доступ туда решить, там надо ли блок или перекопать заезды, чтобы туда действовали строительный мусор. Там сейчас в основном строительный мусор. Понятно, что люди сами себе но тем не менее какие-то меры необходимо принять. Я прошу, Антон Владимирович. Необхідне порушення для того, щоб не тоді діло ліквідувати доступ. І последнє, буквально сьогодні, мені буквально перед сесією принесли з клопотання, наскільки я розумію, з вами там розговорили мешканці вулиць Партизанська, Тиха, Зелена, Набережна, Пролог Луговий, Крулок, Веселий, Щоса, Поштова, Українська, ну, в общем, Водобоївська, звернулися до вас, прохання, встановити дитячий майданчик на вулиці Набережна, 95. Тут подписи есть. Я, значит, с квартальной переговорил, я выйду, посмотрю там на место, что они предлагают во дворе, как это возможно. Потом, если можно, я к вам подойду. Мы постоянно все какие-то меры действительно приняли, чтобы, может быть, демонтироваться, сделать там детскую площадку. Ну, вот. надо разобраться, если она там нужна, будем ставить. Я там что-то не помню, чтобы там детки были. Нет, нет, там это есть. Так же раз много, Анатолий Владимирович, то зря. Мы можем проехать свой проконтрольный, есть детей, детей хватает. Тем более, зараз жарко, в городе жарко, они так бабушкам, дедушкам уезжают на месте. Депутат городского совета Жуков, 13-й округ. Уважаемый Анатолий Владимирович, я обращался как депутат городского совета к Олегу Федоровичу, вашему заму, с вопросом установки детского детской площадки, точнее ее реконструкции по улице 8 марта 41, ближайшие районы 8 марта 39, 43, 45 и Багуна, 73-75 нету достойной детской площадки. Так вы понимаете, дом 73-й, Багунай 75 он выходит на проезжую часть, у них детской площадки как таковой не может быть. За домом, получается, детские площадки не реконструировались много лет и нету детских песочниц даже. Убедительная просьба изыскать средства для установки детской площадки, а точнее песочницы и покрасить уже имеющийся инвентарь, так как не надо туда вложения огромных средств, просто надо привести в порядок, так как оно уже ржало, и дети не могут спокойно играться, так как они все будут грязные, и обращение жителей такое есть. А район, микрорайон очень большой, и детские площадки... Значит, вы там депутат? Да. Работаете с Олегом Федоровичем. Следующий вопрос у меня стоит по поводу детского садика номер 30, там, где есть контейнера мусора, которые сносят жители окружающих домов, и там образуется стихийный мусор, который в течение за садиком 30-го, в течение местосовневого вывозится. я понимаю, что это не, про, ну, не проблема жителей, это проблема предприятий, которые этим занимаются. И мы не виним что они не успевают вывести. Мы все понимаем, что ресурс человеческий ограничен, и средства тоже. Но э, хотя бы можно было оборудовать контейнера и защитить от э, разлетания мусора по ближайшей территории, в том числе детского садика, так как э, Хорошо, а что там такое? Я не в курсе свалка. дела. Свалка. Свалка. огромная свалка. Павел Владимирович, вывези, вывези там. Вывези, да, спасибо вам. Это ж куча нечистого места, да? И поставить объявление. Вывези, пожалуйста. Потому что я говорю под телевизор, говорю людям и депутату, что вывезем ближайшие Я по поводу вырезки старых деревьев в район пересечения улицы Первомайской и Пролетарская. Третий вот я обращаюсь, но проблема уже как бы перезрела, поскольку уже на прошлой неделе дважды за день была на линии электропередач. Сегодня мы добавили немножко денег, скажем, на вот эти работы. Прошу в первоочередном порядке вырезать эти деревья, поскольку это уже угрожает жизни и здоровью людей. Там у нас не запланировано, да, Первомайская, Пролетарская? Там очень серьезные деревья, да, там может даже в разбитии. В свое время люди насадили столько деревьев, что мы теперь их впилим. Причем люди ко мне приходят и говорят, мы готовы заправить даже технику. Уберите эти деревья. Это первый вопрос. И второй вопрос я хотел бы, чтобы мы вернулись таки, э, к проблеме транспорта большегрузного, гарант метиза. Сорокатонники идут по Маяховскому, люди идут ко мне постоянных делегаций, все-таки надо вернуться к этому вопросу и каким-то образом решить вынос движения транспорта за пределы города. Потому что это нескончаемо, просто нескончаемо. Так, хорошо, следующее, пожалуйста. Угу, пожалуйста, пожалуйста. Uh, вот я сам лично был недавно... И там э, город, и вокруг ее, ну, видно, тоже люди как бы э, хотели бы там хорошую дорогу там видеть, но они сделали просто отсыпку к этой птицефабрике. Ну, это примерно километров, наверное, 12. Так. Вот вокруг города эта дорога идет. Но они ее сделали просто отсыпку. Я предлагаю все-таки этот вопрос рассмотреть к электрону подъезд. Вот ряд предприятий, допустим, я готов на какое-то количество дистоплива дать у нас Возгуб, мимо которого сейчас вся колонна этих машин проезжает. Причем они поразбивали на э, Первомайские эти знаки. И сейчас едут мимо роддома старого этого, Кожерео, поворачивают, по больнице едут. То есть не все едут мимо шахты. Вот, э, если взять район магазина Шахтер, то там получается как раз так, где они поворачивают. Ну, вот все время пожирео латает его, и оно прямо пластами снимается. Сейчас опять уже до грунта там они сдвинули это с Я понимаю, так, мы не можем, и никто не... Ну, сейчас нет денег там сделать эту хорошую дорогу там с Кильборужской трассы до электро. Но ну, может мы просто своими силами городскими, там, предприятия подключимся, тоже и пожирео там. И сделаем хотя бы отсыпку например, еще, этой дороги. Но ну, ведь у нас же все, в принципе, есть обозначена линия, где должна быть дорога. Будут деньги, но сделается хорошая дорога. Но пока можно временно, разровнять ее, и эта колонна машин вся пойдет туда. Ну, как бы думали об этом? Сорокатонник, если там пройдет, все, один. Все. Подсыпанной дороги уже ее не будет. Ну хорошо, Олег Федорович, а ну давай сметку попробуем. Есть те же самые востоки красные. Ну, дорог очень много, по которым мы ездим на сегодняшний день. Ну, я лично сам ездил на этом своем, у меня там 40 тонн получается веса холодильник. Я еду по отсыпанной дороге, нормально все проходят. Хорошо. Олег Федорович, значит, сметку такую, ну предварительно. Значит, ко мне поступило заявление от жильцов дома по писать комсомола номер 7. Но, кроме того, что там сказать, подъезды нужно ремонтировать и все остальное и прочее, это все решается в частном порядке с ЖЭКом. Мы работаем. Но есть две проблемы, которые не решаются. Значит, дом находится в низине. То есть получается контур уклон. И вот последняя дочь, которая была неделю назад, Значит, буквально вода стояла перед подъездом, воды стояла по колено. То есть там не организован водосток. Мы с Павлом Владимировичем выезжали э, где-то месяц полтора наверное, назад, смотрели. Э, но своими силами ПЖРО тоже это не сделает, не организует водосток. Значит, э, есть предложение, так бы просмотреть, как это сделать, и заложить деньги, допустим, на следующий год, потому что действительно значит, там постоянно вода и грунт наносит на асфальт, которая сказать, дорожка перед входом подъезд, и постоянно там грязь. А если сильный дождь, это там... Павел Владимирович, а что там такое? Там действительно рельеф или откуда-то вода поднимается? Оно сразу изначально так было сделано, да, или изначально, да? Да, я думаю, что и вторая проблема, значит, это вот сухие деревья. Там рядом э, находится территория детского садика номер 21. И вдоль детского садика, куча сухих деревьев, уже пару деревьев было упало сказать, и в то же время сказать, одно на территорию награждения детского садика. То же самое с прошу по способствованию. Любовь Васильевна, у вас не предусмотрено возле 21 садика снос деревьев? Предусмотрен? Мы сегодня деньги выделяли на это. Ну, проконтролюйте. Ну, 21 й садик я просто документи читав. Депутат від Комуністичної партії України Олександр Хавренко звернувся до колег, зауваживши на надмірному бажанні деяких депутатів виступати перед телекамерами та давати обіцянки, які вони виконати, не зможуть. У мене, собственно говоря, не обращення, ні вопрос. У мене обращення к вам, к нам, к депутатам. От ви розумієте, ми, як депутати, з вами работати. между сессионным периодом. Никто не запрещает обратиться к исполнительной власти, к первому заму, к заму по направлению к городскому голове и решать этот вопрос. Я понимаю Василия Немельевича, который вышел вопросы не решались, он их поднимает. Я понимаю по гарантмитизу, они не решаются, а поднимают. Зачем поднимать одни и те же вопросы, допустим, которые можно получить ответы там, о вывозе мусора там, и так далее, или от коллега. Но я понимаю, могу просить Диму, потому что он молодой депутат, мой коллега. Я тоже получил это обращение от, от жителей 39-го дома. Я написал неделю назад запрос, или сколько там, 10 дней назад, в кудрялся в отработке. Вопрос рабочий, но надо научиться, во-первых, людям первое говорить нет, я им объяснил, что в бюджете не предусмотрено, вряд ли это будет решаться вопрос по замене кабеля, потому что надо откуда-то взять эти вещи. Поэтому давайте людям объяснять сразу на месте, а не мы будем стоять здесь в очереди у микрофона. Я не хочу, Дмитрий, вас обидеть, но я понимаю, у вас есть средства массовой информации. Вас любимого будут показывать регулярно, потому что вы будете задавать вопрос. Другого любимого показывать не будут вообще. И получается, формируется мнение какого-то депутата, вот, вот он, был, бог, царь и герой, а другие просто без денег и ни черта не делают. Я с этим категорически не согласен, не потому что я сейчас вот с вами пикируюсь. Я пикируюсь со всеми. Давайте работать и писать. Мне писали, как э, первому заму и заму э, депутаты межсессионные периоды, нас не было, к сожалению, или к счастью, вот такого депутатского там, получасовки в свое, э, в свое время решали, решали вопросы. Зачем грузить сейчас городскую голову личными вопросами, дополнительными и так далее. Давайте решать вопросы. Если вопрос не решается, давайте потом его сюда выносить. Мы тратим час времени, просто чтобы послушать, чтобы засветиться у микрофона. Спасибо.